40, третья 60. Уже все, обратите внимание, где все эти люди? Ротации особо не осуществляются, они не возвращаются. Добровольцев уже нет. И добровольцев уже нет, да, совершенно верно. Их всех перемалывают. Сейчас мобилизация 50 тысяч, которая была накануне принята, да, всех этих провокаций, волновахи и, в конце концов, теперь этих боевых действий. И вот я попрошу вас очень аккуратно говорить по поводу терактов в Киеве, чего-то еще, потому что они этого не просто... Да не теракта! Не просто ждут. Нет, да слушайте, да, очень, так они сами устроят, чтобы свалить безусловно, это все на готовится.